Так, снимем видео. Вопрос знатокам. Почему гудят контакторы? Вот сейчас, например, они не гудят. Ну, то есть видно, что они работают. Вот включен контактор, вот этот включен, средние два выключены. И не гудит. Берем, отключаем. 1 вольт. Уже начинает что-то гудеть. Вот переключилось здесь. Снова не гудит. Это, кстати, хорошо. Тут тоже не гудит. Не гудит. О, а теперь гудит. Вот почему оно гудит? Кто знает? Вот ведь слышно же, как гудит хорошо. Я не знаю, кто из них гудит. Попробуем еще раз переключить. О, тишина. Вот вопрос.